Запомни это место и скинь своим близким. Называется центр кашля. Если вдруг вы кашляете, ваши дети кашляют или кто-то из близких кашляет, запомните эту точку. Массируйте, прогревайте. Можно наклеить сюда перцовый пластырь или просто греть, например, палочками от благовоний. Любым способом воздействуйте теплом вот на эту точку чуть ниже фаланги. Будьте здоровы, особенно актуально это для весны и осени. Если хотите узнать о себе больше и о контакте с своим телом, переходите в профиль, там вас ждет совершенно бесплатный тест для каждого. Пусть все будут здоровы, скидывайте это видео своим близким.